Для огромного большинства наших сограждан, в основном, конечно, юных, самый важный день на прошедшей неделе – это, безусловно, 1 сентября. Для ребят, севших в эти дни за парты, день 1 сентября навсегда останется в памяти днем радостного предвкушения праздника, днем цветов и белых бантов. Они еще не отдают себе отчет в том, что в их жизни прозвенел первый звонок, и у каждого впереди своя дорога. А пока они веселы, и полны надежд, радостного оживления. Сегодня они переступают порог школы. Для них она будет школой знаний, школой жизни. Пройдет совсем немного времени, и они, сегодняшние школьники, будут врачами и инженерами, политиками и бизнесменами. Им определять лицо нации, лицо государства. Я запрошую на цю площу наших маленьких новачків. Голосніше аплодуйте в долоні, Вітайте наших юних пташенят, жовтороти горобчиків, маминих зайченят. Всі вони несміливо, сором'язливо, невпевнено вступають в нове життя, в країну знань. Сьогодні, ви, дорогі маляда, вливаєтесь в нашу дружну родину. Ласкаво просимо до гурту. За привітним словом директор гімназії Рюд Раїса Анатоліївна. Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, добрий день! Радісний і щасливий приходить він до нас. Але сьогодні ранок особливий, і особлива радість в цьому ранку. Отже, же все дети школьного починають начинают новый учебный год. Краина відкриває открывает свои. Українець молодий, український яюнок, трезубця святий мізно. А ти хто дівчинка мала? Українка молода. А який трісну рідненький? Славний трізок золотенький, жовті ниви, сині гори, Жовто-сині в нас прапори. Мы дети украинские, хлопчики девчата. Ридный край наш Украина, красно то богата. 1 сентября – праздники для учителей. А может, вполне вероятно, просто раздумья. Каким будет новый учебный год? Вот что рассказал нам заведующий городским отделом народного образования Николай Иванович Заславец. Николай Иванович, пожалуй, наши вопросы можно свести к двум словам. Что нового? Что нового появилось в системе образования? Ну, если двумя словами говорить, что нового, безусловно, не объяснишь, но нового в этом учебном году довольно много. Если начать по школам, разрезе школ, первая школа, она работает в одном только направлении сегодня, чтобы стать украинской национальной школой, много сделано, очень много коллективом сделано, и это мы видим. Я думаю, что в следующем году продолжится подготовительная работа, и первая школа станет у нас национальной. Вторая школа начала большую подответительную работу по открытию подготовительных курсов менеджеров. Поэтому я думаю, что этот вопрос у них решен. Ну, третья у нас реорганизована в гимназию, пятая в лицей школы нового типа. Поэтому у них совершенно новая форма работы с учениками, с педагогическим коллективом. Очень много научных разработок, уроков. Там тоже также есть система, которая следует нам дорабатывать и перерабатывать. Ну, четвертая школа Немножко огорчает то, что все время одна она стала у нас английская специализирована и больше ничего. Ну и шестая школа, задумок у них много, но сегодня проблемы их плотности учащихся не дает разрешить свои вопросы. Это что-то несколько слов. Николай Иванович, а что нового в системе обучения? Ну, в системе обучения. В системе обучения новый подход вообще к обучению. Это дифференциация, когда изучение отдельных предметов сводится к тому, чтобы их разложить по трудности, по развитию ребенка. Более сложное для более развитого, более слабое для более, так сказать, ребенка, которому, может, эта математика вообще не нужно будет. Поэтому в этом учебном году у нас основной вопрос – это дифференциация учебно-воспитательного процесса. Есть научные разработки, много. Уже у нас работает гимназия в этом направлении. Кстати, родители, наверное, знают. У них проходит, прежде чем поступить в первый класс, проходит тестирование, отбор, то есть уже детей в каком-то определенном этапе происходит деление на определенные группы, в ходе которых работы в последнее время обучения, они меняются, переходят, то есть группы динамические. И вот есть приятные новости, когда дети за один год проходят два класса. Есть таких уже много примеров, сейчас они уже в четвертом классе, так что есть результаты. Дифференциация Сегодня у нас это самое главное. Николай Иванович, для родителей немаловажен вопрос с школьным питанием. Что у нас вот в этой области, как обстоят дела? Ну, проблема школьного питания действительно сегодня сложная и очень сложная. Сегодня стоимость завтрака в среднем 25 купонов, а стоимость обеда 30 купонов. Если первые четвертые классы, то есть начальная школа, в прошлом учебном году решением кабинета министров им выплачивалось 5 рублей для того, чтобы не один раз кушать, Этого было достаточно. Сегодня этих денег, безусловно, нет. И поэтому мы приняли решение, что за счет сентября, октября, ноября и декабря месяца, за вот эти последние месяцы. Дадим в сентябре мы полностью питание бесплатное. Думаю, что за это время, за сентябрь, кабинет министров решит, или дальше оно будет за деньги, или будет бесплатно. Поэтому вопрос есть. Хотя для многодетных семей, для детей-сирот, мы находим за счет средств обуча, им такое питание будет предоставлено. Это что по питанию. Школьные столовые готовые, продукты есть. Так сказать, мы все готовы для того, чтобы кормить детей. Приглашаем родителей посмотреть, как дети кушают, что кушают, я не думаю, что они останутся недовольны. Николай Иванович, до нас дошли вот слухи, была заложена новая школа, по-моему, да? Как обстоят дела в этой области? Это проблема, это горечь наша, горечь, наверное, всего города. Но я бы хотел, чтобы эта горечь передалась и родителям. Дело в том, что действительно фундамент заложен школы. До этого года финансировал строительство горноботительный комбинат наш. Спонсор, так сказать, строительстве. Но с 1 января строительство было передано на исполком, то есть на городской бюджет. Но в бюджете на этот год не оказалось ни копейки для того, чтобы продолжить строительство. Сегодня стоит вопрос о том, чтобы школу консервировать, а для этого как минимум... 4,5 миллиона для консервации, поэтому лучше всего еще найти какие-то 5-10 миллионов для того, чтобы продолжить строительство. И я думаю, что вот 17 сентября будет сессия городского совета, где будет в какой-то степени решаться вопросы финансирования других мероприятий. Думаю, что если депутаты подойдут по-отцовски, по семейному, до того, какой судьбой быть, какая судьба будет у детей, думаю, что они грамотно подойдут, и все-таки вопрос строительства, продолжение строительства школы у нас будет разрешен. И тогда шестая школа может облегченно вздохнуть и работать, как все нормальные украинские школы. Такой болезненный вопрос. Забастовка преподавателей. Стоит ли нам ожидать ее? Стоит. Стоит. Это одним словом. Потому что ни один из трех вопросов, которые поднимали педагоги, он не разрешен. Но если первый зависит полностью от кабинета министров, это заработная плата, то два других зависит только от наших местных властей и предприятий, окружающих наш город. Я имею в виду заработная плата решил министру, кабинет министров. Дальше жилье то ведь не решено. За 6 лет один учитель получил себе квартиру. Это же не решение вопроса. И поэтому не будут, естественно, бастовать. И вопрос строительства школы. Складывается впечатление в городе, что вопрос строительства нужен только учителю. Да если так по большому счету подойти, стать роботом учителем, можно учить и ночью, и днем, но в конце концов родители должны быть заинтересованы, чтобы их дети учились в первую смену, а не во вторую смену еще несколько лет подряд. Поэтому я думаю, что и родители поддержат учителей в этом отношении. Если надо бастовать, то бастовать всем, чтобы только пошло строительство школы. Я думаю, что удовлетворил ответ.